Всем привет-привет! Благодарна вам за то, что вы остаетесь со мной. Благодарна вам. Пусть в вашей жизни все наладится, все препятствия уйдут. Пусть в вашем сердце расцветает, как сказать, и поют птички, и расцветает любовь. Так, давайте послание с небес. Быстренькое такое послание с небес. Что нам хотят передать наши ангелы с небес? Что хотят? Вот так, пришли. Вы сейчас находитесь в стабильности, да, вот в стабильности. Вы сейчас, знаете, королеве огня хотят передать, жезловые королеве хотят. Говорит, вы достаточно умная, пылающая, решительная, зажигательная. Красотка ко мне пришла, зажигательная красотка, которая, знаете, находится сейчас, знаете, вы поставили себе цель, какую-то цель добиться. Джой, тише. Знаете, вы поставили цель чего-то добиться. Вы прям смотрите и идете в нее, вот в эту цель. Вы решительно настроены. Вот. Вы сейчас, знаете, предвкушение праздника, конечно же. Может, вы цель поставили провести праздник так, который вы в жизни не забудете. Я проведу его так, я его буду всю жизнь помнить. И все будут вокруг помнить. Может, вы хотите так отпраздновать, что вся Россия будет говорить об этом, а? Слушайте, вы умничка. Я смотрю на уровне души, поэтому, мужчины, переворачивайте на себя. Да, значит, вы такой. Значит, к вам может такая женщина прийти, которая огненная, страстная, да, решительная, умная. Вы знаете, IQ у вас просто завышенный IQ. И ваше сердце, оно сейчас горит, пылает. Прям, знаете, вот этой задачей, идеей. Кстати, может быть, кто-то любит из вас украшения. Вот знаете, вот украшения именно на шее одевать, носить. То есть вот прям показывают, вот вы любите заменить, либо у вас есть такое очень классное украшение, да, которое вы носите на шее. Прямо, может быть, оно для вас как защита идет, как ваш оберег, как ваша, знаете, удача. Такая удача. Ну да, вы просто горите желанием вот добиться того, чего вы решили. Прям вот это вашу задачу. Каждый по-своему. Может, кто-то в любви, может быть, кто-то в работе, может, к чему-то, но вы прям горите вот это решительно, горите к этой своей задаче. Страстная, очень страстная женщина. Какая страстная. Которая, знаете, и в то же время, вы знаете, вы милосердная. Такая, знаете, как это... дьяволица с ангельскими крыльями. Вы моя дьяволица с ангельскими крылышками. Да, которая может и в рай поднять, и в ад опустить. Знаю, я таких дьяволиц, у которых и крылышки, и хвостик. Слушайте, мужчина, вы знаете, как это классно, когда вы находишься с такой женщиной. С ней никогда не бывает скучно. С ней всегда ты идешь как-то, чувствуешь, что тебе нужно сделать и как тебе нужно пойти. Она вдохновляет, она умеет вдохновлять. Прям, знаете, умеет вдохновлять. И взгляд у вас такой игривый, прозорливый взгляд. Такой, взгляд. Глазками вы умеете стрелять. А если начнете глазками стрелять, там, это, все пам-пам-пам, и в сердце попадаете, да? Глазки у вас такие, с прицелом. Знаете, так вы прям, знаете, вы как играете глазками. Как вы смотрите, вы прожигать можете своим взглядом. Девочки, дорогие мои, кто этого не делает, обязательно возьмите это себе на заметку. Знаете, это как в фильме, это такая, а теперь учись, да? За взглядом вот так вот смотри. Стреляем глазками. Глаза – это все. Они и разговаривают, они и приманивают,
они и могут, как сказать, и подбить, и отстранить человека от вас. То есть взгляд, он просто, это оружие. Честно вам скажу, взгляд – это оружие. Вот научитесь смотреть, вот кто не умеет, вот смотрите в зеркало, вот посмотрите разные, поменяйте взгляды, да, это, знаете, такое очень-очень сильное оружие. Круче пистолета, любого. Кто со мной не согласен? Напишите. Так что так, который может поразить все. Знаете, вы тоже и в то же время вы и достаточно щедры. Прям щедрость у вас есть, доброта. Вы такая пышущая, вы можете окутать своим таким, знаете, нежным взглядом, окутать своей любовью и в то же время поджечь на костре, на адском пламени. Ой, не знаю, я сегодня, ну вот у меня такое сегодня настроение хорошее. Просто проснулась, выспалась, да. Сейчас поеду, не скажу куда, но это... Ну, поеду в такое место, которое расслабляет. Вот. Где булькают пузырики. Ладно. Вот, так, что еще? Какое послание с небес? Ой, смотрите, целых 7 минут на вас потратил, и вы меня зажгли, понимаете? Вот вы меня сейчас зажгли. Я даже стала говорить то, что я не хотела говорить. Это у вас такая энергия. Вы, кстати, можете человеком, когда он общается с вами, он может с вами сказать правду и даже не поймет этого. Да, вот даже не поймет, он как скажет, ой, бац, а что это такое? Вы знаете, с вами люди становятся как сами собой, то есть они не играют, им с вами настолько комфортно и хорошо, что они становятся самим собой. Так, да, у них вот это уходит, они становятся более счастливы. Ох, какая у вас зажигалочка, мне хочется танцевать, петь. Прям смеяться, зажигать. Ох, вы какая зажигалочка. Вы красотка. Вы красотка. Мужчины, переворачивайте на себя. Я смотрю на уровне души. Почему я больше говорю про женщину, да? Потому что мне здесь один мужчина сказал, почему ты говоришь он послал, он сказал, да? Почему вы так говорите? Я просто смотрю на уровне души. Вот. А почему я обращаюсь больше к женщинам? Потому что больше женщин смотрят. Мужчины смотрят, но как-то вы больше это скрытым делаете. Вас раскусили. Раскусили вас. Ой, вы еще, вот вы как и сказали, вы еще и королева воздуха. Вот с вами люди, они не могут скрывать ложь долго. Они прямо, вы в них вытащите эту правду наружу. Ну, конечно. Вы так своим взглядом посмотрите, что говори правду или адский огонек. Правда или адский огонек. Боже, обожаю вас. У меня прям настроение на 1000 баллов. Не на 100, а на 1000 баллов. Так, вы меня зажгли, поджарили. Опа. Вот, смотри, что вам еще хотят сказать, да? Говорит, дорогая моя, на самом деле, да, вот послание с небес, вот сейчас уже мы закончили о вас говорить. Говорит, дорогая моя, ты чуть-чуть уработалась. Или, дорогой мой, ты слишком много переработал. Знаешь, есть такие моменты, когда ты подавленный, когда ты такой, не свой адский огонек, так, знаешь, выключаешь его. Ты иногда теряешь свое равновесие. Это вот ангелы вам хотят передать. Ты теряешь свое равновесие из-за своей усталости. Ты иногда прям не хочешь вот зажигать. Вот не хочешь, да.
Ты говоришь, ну, что-то я сегодня не хочу сиять, зажигать. Говорит, не надо, не надо, просто отдохни, не перерабатывайся, не перерабатывайся. Да, у тебя правильная цель, говорит, мы тебе прям открываем дорогу к этой цели, да, у тебя есть правильная надежда, ты правильно думаешь, ты правильно идешь, двигайся вперед, не останавливайся. Ты пойми одно, только ты вот это вот желание, когда ты не погасаешь в себе, когда ты не выключаешь, да, говорит, у тебя все само получается, у тебя все цели решаются. Вот. Поэтому здесь, говорит, счастье у тебя, ты на самом деле тот человечек, который дает счастье. Говорит, мы открываем к твоей цели вот это вот, освобождаем тебя вот от всяких, отдохни и иди вперед. Не убирай, не иссякай свои надежды. Мгм. Что король кубков, что король кубков, что? Говорит, мы знаем. Слушайте, девочки, говорит, мы знаем, что ты желала, что ты молила нас о желании, о счастье с человеком, чтобы ты нашла этого настоящего человека, свою вторую половинку, да, который будет согревать тебя, понимать, да, располагающий к доверию. Ты, потому что ты зажигаешь людей, но они все не то, все не те, ты как-то от них уходишь. Пойми одно, вот они еще раз хотят, говорят, ты устала, не перерабатывай, не перерабатывай. Говорит, вот этого человека, короля, да, кубков, да, короля воды вот этого, сострадательного, что? Говорит, мы слышали твои молитвы, да. Говорит, мы слышали, что ты просила нас, мы слышим твои мольбы, мы слышим, мы знаем. Мы тебе дадим. Ты столько много проработала в себе, да? Спешит к тебе, бежит король воды, король чувственный. Прям такое, располагающий к доверию. Он расположит, да, доверие. Мы даем тебе то равновесие, да, ту игривость. Оставайся той игривой. Говорит, и мы тебе приведем вот этого короля, твоего партнера. Угу. Он спешит, он, говорит, гремит. Ох. Ой, пришел наш красавчик у нас пришел, рогатенький, да, наш дьяволеночек пришел. Говорит, ты сейчас молодец, проработала своего, да, дьявола, ты проработала, да, разрушила своего дьявола. Девочки, вы молодец, вам хотят передать, да, вот ангелы, послание с небес, да ты настолько разрушила своего дьявола, ты настолько проработала своего дьявола, да, ты получаешь сейчас освобождение. Смотрите, как карты говорят, да, вот клетка, да, и вот это вот открылась клетка, ворота и башня. Я спросила, что такое дьявол, да, вот что в вашем здесь дьявол? Может, он придет по дьяволу, вот этот король воды? Нет, они вам дают, смотрите, ведут за ручку к вам. И бабочка, смотри, и часы уже. Они слышали вашу мольбу. То есть вы молились о желании своей второй половинки. Они вас услышали. Из-за того, что ты проработала вот эту вот зависимость, да, с мужчинами, может быть, ты сняла вот эти вот розовые очки, ты вышла из жертвы. Потому что игра, что такое? Есть хороший игрок и есть жертва, да? Обязательно. В игре два человека. Вот вы вышли из этой жертвы. Теперь у вас будет только понимание. И вот здесь они хотят сказать, мы услышали тебя. Ты наша огненная. Да, смотрите, куб. Десятка огня. И туз воды. Говорит, любимая наша, дорогая наша, дорогой наш. Переворачивайте на себя. Бежит к тебе, торопится, спешит. Твое счастье, которое тебя наполнит, с которым ты просто знаешь, он так тебя к себе расположит, он так тебя зажгет.
Ох ты моя дьяволица с ангельскими крылышками, с которым ты поднимешься в рай. Ты просто будешь с ним в раю. Ух, девочки, прям вообще у меня бабочки залетали в душе. Бабочки залетали в душе. Это классно. Говорит, ты к правильной цели идешь. Здесь еще надежда к правильной. Сейчас у тебя чуть-чуть отдых, да, ты переработалась. Мы слышим твою мольбу. Он бежит к тебе, она бежит к тебе. То есть, дорогие мои мужчины, вы встретите такую огненную королеву. Вот с этой ангельскими крыльями и хвостика дьявола. С которой она уже не впадет в жертву. Она уже проработала своего дьявола и идет к своему счастью. Вы с ней пойдете вот в ту любовь, в то наслаждение, в то счастье. Встречай, говорит. Он уже рядом. Встречай свою судьбу, встречай. Мы слышали твою мольбу, мы слышали. Отдыхай и иди к своей цели. И не думай об этом. Не думай, все сбудется. Мои хорошие, на этом я заканчиваю, потому что здесь десятка огня, туз воды. Я не хочу ничего испортить, да, вообще не хочу испортить. Вот. Здесь вы проработали своего прямо зависимость своего дьявола, вы умнички, да, поэтому встречайте своего красавца, свою красавицу на пороге, постучится в дверь на Новый год, скажет тук-тук, кто там? Я тут-то. Все, пока-пока вам, всего хорошего. Дарю вам вот это позитивное, классное настроение, вот это зажигательное, которое вы мне дали. Вот, и моя любовь уже пришла ко мне и постучалась ко мне в дверь. Я иду, я уже закончила. Все, пока-пока-пока. Любви вам, любви.